Привет, мои дорогие! Ну что, сегодня не только у нас будет я имею в виду, фронте, но также еще другие всякие политические интересные заявления. Заголовок вот просто сам за себя говорит. Да? Куриный помет обогреет дешевле. Это говорит Телеграф и пишет об этом, что украинца согреет. Самые дешевые, они там посчитали, что там пилеты стоят столько-то, дрова столько-то стоит. А вот куриный помет стоит дешевле всего, вместе с отработанным маслом. Поэтому запасайтесь куриным пометом, будете себя обогревать. Поехали. Россия уже захватила все типы украинских беспилотников и изучает их, сообщил Флэш об этом. Конечно, они в своем центре изучили всю электронику, системы связи внутри наших БПЛА и систем навигации, пишет Сергей Бескрестный. Но это тот же Флэш. Поехали, чуть-чуть сейчас зайдем на фронт, потом с фронта там в разные всякие статьи, там Bloomberg пишет интересную статью, да, такой под заказ именно, вот стелят под Зеленского. Ну, поехали, потому что там уже начинают, что это дело Миндича выбить Зеленского, хотя ничего никого не выбит. Потому что я читаю реакцию там европейцев, они говорят, что Украина справится и все остальное в этом духе. Поехали. Ну и также Bloomberg написала так. Вроде заголовок такой, а потом уходят, знаете, под российское ИПСО, типа, что это все российское ИПСО и так далее. Поехали. Константиновское направление. Россияне продвигаются южнее Клебан-Быковского водохранилища. Также продвижение российских сил наблюдается в районе Плещеевки. Идут бои за Иванополе. Также боестолкновения продолжаются на окраинах Константиновки. Говорят, что в отдельных местах у Украины есть там успехи, дорогие мои, в отдельных, да, там местах какие-то, но они без развития. То есть есть какой-то успех, но в любом случае, потому что, опять же, еще повторюсь, да, 4 направления. Сырский у нас не настолько, как говорится, это просто Сырский. Это скорее не военный, а политический, да, такой больше деятель, чем кто-либо. Поехали. Bloomberg пишет, вот просто интересно, смотрите, как заходят, а потом уже вглуби, что происходит. Почему украинцы воюют? Дело взяточности показало зачем. Поехали. Bloomberg пишет, что из-за скандала Украина лишится потенциального членства в ЕС и финансовой помощи. Но, дорогие мои, все абсолютно не так. Bloomberg пишет, что россияне будут этим пользоваться для того, чтобы Украина не получила ничего. Окей, не стоит удивляться, если предполагаемым, видите, как уже заходит, не стоит удивляться, предполагаемым организатором этой схемы окажется бизнесмен, близкий к нынешнему президенту Миндич, владелец студии 95 квартал, которую они основали вместе с Зеленским. Именно эта студия создала сериал «Слуга народа», сатиристическое произведение о хронической политической коррупции в Украине, ставшее хитом и в конечном итоге приведшее Зеленского к президентству, когда жизнь повторила искусство. Дорогие мои. Но ничего не поменяло в любом случае. Коррупция еще больше стала. Да? Его главный тренд был остановить войну, коррупцию и так далее. Знаете, мне кажется, что Зеленский, вот такой как Шалтай-Болтай, вышел на войну именно специально для того, чтобы укреплять свои позиции дальше. И единственный, кому не нужен мир, это Зеленский и Кучми, этой всей вертикали. Я хочу сказать всем, когда додавит вот эту гниду зеленую, все выйдут на обнаженного Кучму. Вот увидите сами, дорогие мои. Потом будете говорить, что я об этом говорил. Я не перестаю говорить об этом чудовище, просто вампире, который высосал и продолжает высасывать, уже выдавливает всю кровь из Украины. Это о Кучме. Российским пропагандистам, троллям, ботам и попутчикам предстоит нелегкий труд. Это Bloomberg также пишет. Понимаете уже? Опа! Откуда заходит, да? Статейка, мы уже понимаем прекрасно. Занесли им капусточку туда, и они сейчас будут отрабатывать. Ибо это, несомненно, является убедительным доказательством того, что Украине не стоит помогать, что любые выделенные деньги будут украдены, что она, несмотря на все высокопарные разговоры о демократии, ничем не лучше и не отличается от нападающего. Заявка Киева на членство в ЕС, несомненно, только что сделала большой скачок назад. Ну, это типа имеется в виду, что российские СМИ сейчас будут проталкивать. Вот кто там к лоббистам занес кэшек, и они начинают через Bloomberg такие подстеливать под зеленочку, дорогие мои. Поехали. Хорошая статья от экономиста Яниса Клюги из Берлинского фонда науки. Поехали. Он
показал график о динамике по набору контрактников в России. Поехали. По его оценке, в октябре было подписано около 38 тысяч контрактов, что немного ниже показателя прошлого года, более 40 тысяч, но выше среднегодового уровня. Методика основана на анализе региональных выплат и местных бюджетов с последующей экстраполяцией по стране. При этом впервые зафиксировано снижение средней выплаты по регионам, что указывает на рост нагрузки на бюджет. Тем не менее, Клюге считает, что пока план по контрактникам в России выполняется, несмотря на давление на экономику. Потери оцениваются примерно в 200 человек в день. Но общая, вы тут запомните, да, Трамп там по 7 тысяч называет. Ну, там Зеленка же ему говорит об этом постоянно, да. Но общая численность российской группировки сохраняется стабильной. В отличие от ВСУ, где наблюдается системное сокращение. И чем дальше такие тенденции сохраняются, тем больше у россиян шансов на военную победу, что на одном из участков фронта Украины рухнет, дорогие мои. Ну, в принципе, как к этому все идет. Сейчас я вам покажу кадры, как сдаются в плен. Вот это сейчас, конечно, будут говорить, что это искусственный интеллект, это не они, вот, то есть это, ну, не украинские ВСУшники, да, это вот такая картинка, это, знаете, когда ее в CapCut пытаются, ну, там есть такая штука, качество повысить, и он начинает, ну, типа, вот такие очерчивать. Из дрона видно качество не очень, тем более это у нас, как видите, ночной, ну, прибор ночного видения. Вот это не снег, это контрасты, которые показывают прибор ночного видения. Поехали дальше. Оказывается, дорогие мои, Госпогранслужба подтвердила, что бизнесмен, близкий к президенту Миндич, покинул Украину и заявила, что он сделал это законно. Все необходимые документы для пересечения границы во время военного положения у него были. Ограничения на выезд из Украины для него не устанавливали, заявили в Госпогранслужбе. По информации СМИ, Миндич уехал в ночь перед обысками благодаря наводке замглавы САПа Синюка. Однако Синюк отрицает это. Ну, ничего. И до Синюка доберутся. И я же еще раз говорю, я посмотрел то, что и реакцию европейцев, и там немцев, и той же фон дер Ляйен, и все остальное. Ничего, никто. Все нормально. Они сказали, Украина справится с этим. Поехали. У нас на урановом руднике в Украине произошла авария. Как сообщает Минэнерго, на шахте Ингульская Восток ГОК вчера произошел подрыв гидроукладочной смеси, что привело к затоплению горизонтов подземной выработки отработанного блока. Судьба двух работников остается неизвестной. Аварийно-спасательные работы продолжаются. Стоит отметить, что это единственное в Украине предприятие, занимающееся добычей природного урана. Ух ты! Кто-то не сможет произвести, дорогие мои, грязную бомбу. Поехали дальше. Вот мы подходим к помету. По данным издания «Телеграф», дешевле всего согреться помогут не дрова и не уголь, а куриный помет и отработанное масло. Стоимость 1 киловатта тепла от такой альтернативы оценивается от 80 копеек до 1,2 гривен, дорогие мои. В сравнении дрова за тепло дают 2,5, точнее за 1 киловатт тепла 2,5 гривны в киловатт-час. Пелеты же 1,7 дают. Зимой ожидается рост цен на брикеты до 10 тысяч гривен за тонну, поэтому людям советуют закупаться топливом, заставлять кур срать больше, и отработанного масла будет сливать теперь, не бензин будет сливать с машин, а масло отработанное, дорогие мои. Так что кур заставлять будут срать, кормить их чем-нибудь будет там больше, чтобы на убой кормили, и греться. Поехали. Теперь про Сибигу, дорогие мои. Министр иностранных дел Украины, вот о чем я вам говорю, заверил коллег из Франции, Германии, Италии, главного европейского дипломата, внимание, Каю Каллас, что государство будет действовать решительно. Я подтвердил, что все, кто причастен к коррупционным схемам, будут привлечены к ответственности. Это твердая позиция Зеленского и нашего правительства, подчеркнул Сибига. Дорогие мои,
Вообще им насрать. Он просто приехал, он спрашивает, что это что произошло. Тут им важно, чтобы Америка помогала дальше. А Трамп, он где-то там опять или телевизор смотрит, или в гольф играет. Вообще что-то не видно ему, да? Или Донни сил набирается, не знаю, опять какие-то вертушки делать там вокруг себя. Поехали. Полтавщина пятый день остается отключенной от энергосистемы Украины из-за ударов россиян. По данным Полтавобленерго, с 8 ноября в области продолжаются форс-мажорные обстоятельства, из-за которых невозможно получать электроэнергию и объединенной энергетической системы Украины. Дорогие мои, они сегодня выходили туда, полтавчане выходили, перекрывали дороги, пофиг. Этим пофиг. Они там что-то вышел, быковал там что-то на них и все. И куда-то исчез он. Окей, Рейтерс, вот помните эти кадры, где российские военные под туманом заходят в Покровск со стороны Донецка. Вот, конечно, там украинские всякие там военные рассказали, что они вот рядом со своими машинами где-то там полегли, вот, а потом начали говорить, что какая-то часть полегла, но в конце концов никто, наверное, не полег. Окей. Агентство Рейтер сравнило заход российских войск в Покровск с фильмом «Безумный Макс». В городе появились российские военные на мотоциклах, необычных автомобилях и другой техникой. Контроль под Покровском откроет России путь на север к двум крупнейшим оставшимся под контролем Украины городам ДНР, Краматорску и Славянску, дорогие мои. Ну и не только. Еще и, как вот другие заявляли, агентство, что путь еще откроется туда, в Запорожскую и в Днепропетровскую область. И я так что-то, вот есть у меня такие какие-то ощущения, что кто-то когда-то начнет махать белым флажком. Мне кажется, не Зеленский. Мне кажется, что Трамп его начнет принуждать к этому. Хотя мне также кажется, потому что сегодня встречались НАБУ вместе с сотрудниками ФБР, вот, которые говорят, что они следят за всеми этими движениями уже очень давно. Причем вы помните, что Кэш Патель говорил о том, что он займется персонально Зеленским. Вот. Не зашатается стул под Зеленским. Были и куда громче хищения. Особенно бывших министров обороны, которые потом впоследствии там уезжают в Майами и там сидят, дорогие мои, а потом обратно приезжают в Украину и на всяких форумах безопасности что-то рассказывают. Так что да, дорогие мои, и я же вам говорю, когда началась война, коррупция убежала. Потому что боялась, что Россия придет, их всех задушит, задавит и все остальное. С награбленным. То есть там было очень много всяких интересных там рассказов от пограничников, что там вывозили по 10 миллионов целыми бусами, да, и джипами. Вот. И нормально там Николаевский какой-то деятель полицейский вывозил там 10 или сколько там миллионов долларов. Наличка вывозил, чтобы вы понимали. И другие всякие личности. И ничего, нормально. Поэтому эта власть всегда была на коррупции. Мне кажется, что коррупционеры знают свою безнаказанность и как это все решается. Вот там сегодня я смотрел по этому же делу Миндича, там одной дали там 95 миллионов на выход, там другому 40 миллионов, третьему дали там 200 с чем-то, но ему перевели на другую сумму там, для освобождения, да, никого нигде не закрыли, там его попросили, да, там под стражей или миллионы. То есть они с них сбивают эти миллионы, куда-то их там собирают, это прокуратура, а потом он их Стерненко отдает, эти миллионы. Так что, те проворовались, да, их поймали, и надо теперь у них забрать деньги и опять их пустить по другой схеме. Так что через всяких Притул и Стерненок. Ничего удивительного, абсолютно ничего удивительного. Наша цель, я же говорю, это задушить эту власть Зеленского для того, чтобы уже Украина освободилась от него. Украинцы еще не все понимают это. Не все, дорогие мои. К сожалению, это и есть основная причина, по которой украинцы все и страдают. Одни боятся что-то говорить. Другие, это вот я с адвокатом разговаривал, он говорит, есть же свидетели, которые могут там подтвердить там и покушение на меня, и другие всякие вещи. Я говорю, есть,
они не будут свидетельствовать. Потому что они живут на территории Украины, либо их родители живут на территории Украины. Потому что это потом будет для них очень плохо. То есть они будут сидеть где-то в подвалах и так далее. Окей, дорогие мои, на этом пока все. Я же говорю, Миндичгейт везде все заполонил. Полностью везде все. Вот. Я слежу за новостями, это вот все самое свежее, то, что есть, поэтому я даже раньше их записал. Именно потому, что больше другого, кроме Миндичгейта, нет ничего. Просто заходишь в какой-нибудь там, на какой-то сайт, на какой-то там канал и смотришь везде Миндич, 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 Миндич. Одни радуются, что это зацепит Зеленского. Ничего это не зацепит, вы увидите. Это просто закрывает Покровск, закрывает Запорожье, закрывает Купинск и все остальные их там потери, которые происходят. Ну вот там в одном месте, где-то возле Мирнограда, ну как видите, я вам показываю видео, как они сдаются. В одном месте возле Мирнограда они там что-то у них там получилось. Ну опять же, это пыль по сравнению с тем, что происходит сейчас вообще в целом. Подписываемся, кто не подписан, дорогие мои. И я вас всех обнял.